Как в Херсон пришло похолодание. Вот это 12 февраля, 2 часа ночи. Вот уже пошло. До Николаева еще не дошло 5 градусов, а в Херсоне 7 градусов. Взять вот 4 утра. Смотрите, Николаев уже -1 дошло, синий холодный воздух, Херсон +6. Взять еще спустя 2 часа. Уже до Херсона дошло, -2, а тут видите, как еще теплый воздух идет. Мелитополь +6. Еще 2 часа возьмем. В Херсоне уже -4, тут замедлилось. В 11 часов уже почти к Мелитополю подобралось. И 2 часа дня уже -8, Херсон -7, Мелитополь -2. А если глянуть вот в общей перспективе, как оно закручивается, смотрите, а в Донецке +11. А у нас, видите, как эти потоки воздуха идут, интересно. Это в 2 часа дня, 12 февраля. Кусочек теплого, оттуда сверху идет холодный, тут теплый воздух. Вот так вот погода меняется. Смотрите, тут как. А вот если глянуть, как еще раз ночью, общий вид, как откуда на Херсон теплое дуло. Видите, с Черного моря этот поток отсекал холодный воздух. И он вот тут вот заканчивался. Ну, обещают они как минимум дней 10 холодных теперь. Как-то надо их всем нам пережить. Так вот оно, природа, инфографика. Сейчас у нас сколько? 16 часов. Включить вот 16 часов. Весь мир теплый, а у нас тут холод. Но увидели, как до Херсона доходило тепло ночью, холод приходил. Оригинально оно смотрится.